Ну что для вас? Стой. Ладно. Видите, батарея. Да, батарея. Ковбой! Ковбой. Видите? Ковбой. Раньше очень близко. Мы будем кататься на качельке. Я буду кататься на вот этой. Ой, то есть на этой. А Настя на этой. Да, Настя. Я с камерой катаюсь. Просто когда я еще так не снимала, что посмотрите на моем канале, реально. Ну почему? Почему у меня такая кепка, да? Какой Ивангая? Странно, да? Потому что я такие кепки люблю. Да хватит мне уже напоминать, нет, не хочу. Мне еще нужно много что снимать, да? Да, планшет? Да. О, Настя ходит. Да нет. Настюхин. Настя. Да нет, ну все, ладно. На этом мы закончим. Я побегу туда. Давайте туда. Ой. Да хорошо, ну блин. Да, смотри, ключу, планшет. И все. Ладно, все, пока. И с вами был Жорик, и клянусь, следующее видео будет нормальное и тише. Пока. Море. О, песочек.